Здорово, калиноводцы! Расскажу вам про скрип в задней подвеске. Началось это все после замены стойки. Заменили стойку и начался скрип-скрежет. Долго меня футболили, но пришлось добиться мне все равно. Заехал на диагностику к ним же. Посмотрели, разобрались, нашли причину. Причина в следующем. Есть такая там резиночка специальная, на которую садится сверху пружина. Она не села на место и, получается, терла об кузов. Вот и вся причина. Так что имейте в виду, если после замены стоек у вас появился скрип в задней подвеске, как будто скрипит пружиной или что-то в этом роде, как будто в емкости вы сидите и что-то там скрежет. Вот это получается. Амортизатор не сидит на месте в верхней части, в уплотнительной резинке. Так что надо поднимать на подъемник, светить, смотреть, что есть там посадочное место под пружину. И, скорее всего, у вас такая же беда. Либо она не сидит в этой резинке в своем положенном месте, либо резинка уже изношена и порвана, поэтому она не выполняет свою функцию. Все, буду снимать следующее видео, что если где-то что-то будет непонятно и неизвестно.